Я хочу прежде всего отметить, что местные выборы вообще не дают никакого иммунитета, и если кто-то стремится за иммунитетом, то это ошибка. Если говорить о Киеве, я хотел бы сказать следующее. Сегодня и за все времена независимости Украины в Киеве не было концепта. В Киеве на сегодняшний день не было ни одного мэра, который бы дал идею идею и попробовал бы ответить на вопрос и, и попросить людей которые живут в киеве ответить на один единственный вопрос а что их удерживает вместе почему они живут в киеве я объясню о чем я хотел сказать сейчас когда формировались города они формировались вокруг чего то они формировались в частности киев он формировался вокруг лавры он формировался вокруг контрактовой ярмарки, которая была в Киеве, вокруг Политеха. Сегодня эти якоря утратили свою актуальность. Что сегодня в Киеве является якорем, который удерживает людей? Что сегодня является идеей? Да, можно говорить, надо строить мосты, надо ремонтировать трубы, надо то. А знаете, почему мы так говорим? Потому что сегодня вот это вот здание Киевской мэрии, это коридоры и кабинеты, где сидят тысячи чиновников, где живет коррупция. На самом деле это киевская, это КМДА, ее нет, это труп.